Прошло уже лет 40. Ну, 30. И, что здесь дело в том, Дело в том, что по данным исследований акустики твердых свет оказалось, что характер распространения уходит в твердых тел совсем не такой, как принято в сейсмологии и Что было принято в сейсмологии сейсмологии? Продольные колебания, модель, все известная модель Пуассона. Шарики, пружинки, колебания продольные, когда-то поперечные, это все пошла волна, упругая волна, в волна. Эта модель была создана еще при, при Наполеоне, вот и не проверялось на эксперименте. Была математическая модель, ну, годы, э, про возможности проверки этой модели возникли только в 70-х годах, 20 го века, х 50-х. Проверка показала, что э, распространение круглых колебаний не такое, оно другое. Там другая физика и, соответственно, другая математика. Это не уравнение Френеля и Гильгельга, это уравнение Генри, это резонанс, совсем другая физика. Но уже синтетическая, синтетическая, машина закрутилась серьезно на долго, и сейчас увидим, сейчас практически невозможно. Так это все и валится. Не может. Почему это приводит? Потому что в первое, почему э, мы отказались от нее категорически работать со всем. Мы все сейчас не используем, не рекомендуем и не смотрим наши исследовательские группы. Почему? По двум причинам. Первое. Характер колебания другой. Это первый момент. Значит, там другая физика, которая будет... И самое главное, что не ясно теперь, когда появился вопрос, стало не ясно, а что же является носителем поля этого круги Потому что в этой модели шарики пружинки, в качестве шариков это атомные вещества, в качестве пружины это связи между ними и химические связи, ну вот так обычно, их свойства, ну, массы атомов при полосоне были неизвестны, свойства связи были неизвестны. Характеристика Хар кристаллической решетки была также неизвестна. Теперь это известная вещь. Но здесь, чтобы модель применять, то по ней оказывается, что колебания свыше гигагерца через твердые тела не должны проходить. Эта модель такие колебания не пропустит. Почему? Она приходит к разрыву связи и вещество расплавится. Эксперименты показывают другое. И 10, и 5 гигагерц, и 8 гигагерц, и 10 гигагерц спокойно проходят. ничего страшного. Есть, а что вы относительно поле будет А вот теперь это не вызнает. Совсем другая песня. Это один момент. Второй момент. Почему сейсмику не используют? Характер записи. То есть те датчики, которые используются с элементами. <связывающие> Это твердое тело. Даже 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 что касается колебаний. То есть колебания стоящие. То есть с точки приложения удара в твердое тело волна никуда не уходит. Она преобразуется в резонансные колебания тела по собственным частотам. А собственные частоты тела определены его размером. его маленький колпачок, тонкий звук, большой колпачок. То есть характер колебаний зависит от размера объекта. И это резонансные колебания. Это волны стоящие, почему никогда не уходят. Но ну, нет ни, интерпре... ни, отражений, ни преломлений, ни интерференции, ни дифракции. Это стоящие волны в твердых тела. Если ролик, но я, роли, я долго сучу, покажу интересные вещи, которые вы это впереди. С мозг. Вот. А второй момент это датчики. Это тоже твердые тела. И тоже есть свои колебательность, которые зависит от размера вот. То есть там что, корпус, пружины, без элемента. то есть все что нормально. То, что. Вот. Поэтому, когда по нему ударяет волна, они начинает колебаться на собственных частотах. И он пишет свое собственное колебание, а не колебание куча. В припростоянии называется древесная аппаратура. В вот, этой древесной аппаратуре стоят все эти 20 лет и 2D, и 3D, и, и все остальное. И все эти импедансы — это запись древесной аппаратуры. Поэтому, мы, когда мы это узнали, то есть это да, получили, первое, мы перепугались, естественно, делать грызунку. Вот, и побежали к сейсмику. Раз из-под носа, из-под ног выдергивают хороший метод исследования, не надо, вот мы у нас. А что нам делать дальше? Пошли дальше, первое, к производственникам Верховскому Московскому генетическому экспедиции. А второй рейс это был в Академии наук, в Институте физики То есть там где самые главные физики сидят, туда. С просьбой, просьба была и там, и там, и там, и там. Пожалуйста, вот есть такие результаты. Вот они были. Вот, а вот об этом написаны статьи, учебники, монографии, те же вот. вот эксперимент. Что в них неправильно? Если это ошибка, все, забыли и работаем дальше, как работали. Продолжаем. То есть дуть Если это ошибки нет, тогда простите, я чем-то на зрение. От э, производственников от, э, мы э, вопросы задают, а, а, это все делали маньяки, не Нет. Хорошо, пускай маньяки, ошибки там мы о э, э, конкретных ошибках от производства мы не дождались уже в течение 9 лет. Они не, не нашли ошибок в этих экспериментах. Из Академия наук мы таки выдавили. Не даст втором год, даже не ответили, но такие выдали. Отвечал Пилипенко, главный сейсмик на основе ведущего на институте по сейсмике Академии ведущий на институте по сейсмике. Ответ был следующий. Но мы не знаем, может быть там все и правильно в этих экспериментах. Ну мы же работаем, у нас все получается, мы даже не работаем. То есть ответ не ученого, а шамана. Если что будет? У меня все получается. Я и дальше буду сидеть. Мы не лезем, а то почему у нас там все получается. Мы, получается, Поскольку ошибок в этих экспериментах, в этих эксперимент, интерпретациях мы не получили. Поскольку всю сессию мы сейчас игнорируем вновь. И, ищем методы работы, которые позволяют нам прогнозировать нефтяные газовые не используем. фиксации времени, скорости, прихода сигнала. Это скорость. На расстояние, на время, Едем за другое, получаем скорость. И вот это становится томография сейчас. Нормальная сейсмика, нормальная сейсмика. А вот это вот все, это просто отвлекать.